каждые 1000 километров обзор маленький. Я давно не снимал видео. Сегодня 1000 километров на Cherry Tiggo 4. Думаю, что еще никаких нюансов не было. Вот 1000 километров. Ем мороженое. Посмотрим. Что вам сказать? Вот 1111 километров. Вот сзади какой-то звук выходит, когда я еду. Вот с этой стороны. Не знаю. Я записался в этот сервис-центр. Не знаю. Еще когда еду, вот отсюда, когда газ нажимаю, отсюда выходит звук. Какой-то звук выходит. Скрип. Сейчас из-за пробок никак не смог. Звук не выходит. Но в целом, когда я утром на работу еду, звук выходит какой-то непонятный скрип. Посмотрим, что скажет сервис. Моменты оборот здесь спускается и обратно сверху. Ну, это такое бывает, возможно, из-за бензина, но не знаю, такие обороты вверх и вниз. Ну, это редко, но бывает такое. Ну, то, что я заметил за этот месяц, как я начал ездить. Есть такие нюансы. Ну, я думаю, у всех есть такие. И вариатор. Есть свои нюансы. У меня был автомат ранее. Как будто этот есть сдерживается и отправляешь. Посмотрим. Но в целом я доволен. Но в целом машина мне нравится. За эту сумму 9,5. Посмотрим.